Снова вы? Заходите, раз пришли. Женское общество мне сегодня не помешает. И отмечает день рождения Шекспира. Ставите компанию. У меня есть сердце, а у сердца песня, а у песни тайна. Хочешь отгадать? Если я сейчас начну чистить зубы, меня обязательно стошнит. Если посмотрю на вас, не опохмелившись, произойдет все равно то же самое. Поэтому пора проваливать отсюда. И не забудьте, как в прошлый раз, свои трусы. Какой дурацкий все же у вас прикид. Всегда думал, что это выдуманные человеком стереотипы.